Namine. Vanchakalpatarupyascha Kripasindupya evacha Patitanam pavanebhyo Vaishnavebhyo namo namaha. Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratvishé Namaha. He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Divyat Vrindarayana Kalpadrumadha Shrimad Ratnagara Simhasana Stav Shishirada Shila Govinda Devya Prashtayabhi Sevyamana Usmarami Vrindayai Tulasi Devyai Priyayai Keshyavasya Krishna Bhakti Pradadevi Satyavate Namo Namaha. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare Hare. Добрый день всем. Сегодня мы еще раз прочитаем Шримад Бхагаватам. Стих Шримад Бхагаватам. Страница 447. Страница 447. Ай, взять твое имя. Скажи им страницу. Pardon, 447. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. I think he doesn't have a song. Ok. Verset 19. 18. 18. What a melody. Вот. Наваям клеша биджани. Наваям клеша биджани. Ятах шюх пурушар шабхам. Пурушам там виджанимо. Вакья беда вимохита. Наваям клеша биджани. Ятах сях пурушар сабхам. Пурушям там виджанимо. Вакья беда вимохита. Наваям клеша биджани. Ятах шюх пурушар сабхам. Пурушам там виджанимо. Вакья беда вимохитаха. Наваям клеша биджани. Ятах шюх пурушар сабхам. Пурушам там виджанимо. Вакья беда вимохитаха.
перечитать вперед. Ô meilleur des hommes, je ne peux identifier la personne qui est la cause de ma souffrance, puisque je suis devenu confus par les opinions contradictoires de différentes. Changer ou juste donner? Allô, allô, Halibol, pardon. Oui, ça marche. Merci. Donc je relis la traduction. Ô meilleur des hommes, je ne peux identifier la personne qui est la cause de ma souffrance, puisque je suis devenu confus par les opinions contradictoires de différents penseurs. Commentaire. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur cite le roi. Pourquoi est-ce que tu caches cette personne? Pourtant, je la vois qui te donne de la souffrance. C'est vrai qu'elle me donne de la souffrance, répondit Dharma. Mais il doit y avoir une cause pour laquelle elle me donne cette souffrance. Il ne peut en être autrement. Mais je ne connais pas cette personne qui en est l'origine. Mais tu connais les écritures par lesquelles on peut la connaître. Alors pourquoi ne le sais-tu pas? C'est vrai, mais la connaissance de beaucoup d'écritures est aussi la cause de leur incompréhension. Le roi Parikshit voulait que le bœuf et la vache lui livrent Kali, qui était responsable de leur souffrance. Mais en tant qu'un dévot, Dharma ne le put, car il voyait en Kali le résultat de ses actes passés. En effet, le résultat d'un mal a pour origine une action passée. Aussi, un dévot du Seigneur tolère-t-il les souffrances. Il les perçoit comme la miséricorde du Seigneur, car sans sa sanction, nul ne peut lui infliger une difficulté. Mais il existe des penseurs qui donnent différentes interprétations des Écritures. Or, lorsque les gens étudient leurs interprétations, ils deviennent confus dans la compréhension de l'origine des causes. Добрый день всем. Bonjour à tous. Хочу заранее попросить прощения, если что-то будет не так, если я что-то скажу не так. Je voudrais m'excuser d'avance si je dirais quelque chose de pas correct ou pas bon. Enfin. Я прошу милости в Гуру Парампары для того, чтобы смочь объяснить что-то. Да. Je prie la miséricorde de la Guru Parampara pour être en état d'expliquer quelque chose. Потому что, как сказал вчера Махарадж, что это написано в шастрах, что женщины, они не любят слушать философию. Car, comme l'a dit Maharaj hier, la philosophie explique que... les shastras expliquent que les femmes n'aiment pas forcément écouter la philosophie. Поэтому, если невозможно слушать, как можно что-то потом рассказать? Et si on ne peut écouter, comment peut-on le raconter? Поэтому то, что я говорю, это только милость Гурудева. Et ce que je dis, je le dis par la miséricorde de Gurudev. Так вот, стих, который мы читали, он происходит в ситуации, когда Парикшит Махарадж, он увидел, как один шудра, одетый в одежды царя, избивает корову и быка. Donc le verset que nous avons lu se passe dans les circonstances suivantes. Un shudra habillé en roi frappe avec un bâton un taureau et une vache aussi. Он избивал корову и быка. Donc il frappait une vache et un taureau. И очень интересно то, что Вишванат Чакраварти Такур, он до этого в другом стихе рассказывает о том, что как раз Кали, это был вот этот шудра. Il est très intéressant de noter que dans le verset précédent, Vishwanath Chakravarti Thakur dit que Kali, это был вот этот шудра. C'est-à-dire qui était ce шудра. Он был одет в одежды царя, как раз это было символом того, что он нарушает обычаи, которые были до Кали-юги. Et le fait qu'il était vêtu en habit de roi montrait qu'il transgressait les coutumes propres à un roi à cette époque. Потому что в другие юги была система варнашрама дхармы. Parce que dans les autres yugas,
le système du Varnashram Dharma était encore présent. И каждые люди, они выполняли свою функцию, у них была расположенность к чему-то, но в Кали-югу это невозможно этому следовать, и поэтому Кали, будучи шудрой, оделся в одежды царя. Et chacun avait une fonction particulière en fonction de ses relative à ses prédispositions, mais cela n'est plus possible dans l'âge de Kali. Et, Он оделся в одежды царя. et Kali était donc vêtu en habit de roi. И это как раз было символом смены эпох. Cela symbolisait excusez-moi, le changement des époques, le changement d'âge. И как раз эта корова, она имеет символ, это была Земля, планета наша Земля. La Мать vache Земля. symbolise la terre. И бык это был Дхарма. Et le taureau, c'est le dharma. И как раз этот бык, он стоял только на одной ноге, потому что Кали его избил, у него была только одна нога. Le taureau se tenait sur une seule patte. И говорится о том, что как только эти 4 ноги, они означали качество, и одна нога, которая осталась, она означала одно, как объяснить, не качество, я думаю, качество, которое остается в людях в век Кали-юги. Donc il n'était plus que sur une seule patte car le taureau car Kali lui avait frappé dans les 3 autres. Et cette dernière patte encore sur laquelle il se tenait symbolise en fait la dernière qualité qui restait aux gens du Kali Yuga. То есть в священных писаниях говорится о том, что когда Кришна оставил эту землю, он забрал с собой какие-то вещи. И, по сути, со сменой эпох удалились из качеств людей, которые остаются. Нет, забудь это все. Мы не можем не медитировать в этот век, мы не можем не быть чистыми в этот век, и мы не можем быть милосердными в этот век. Dans cet âge, nous ne pouvons être ni compassionnés, ni propres, ni Милосердными. Мы не можем совершать медитацию. Et nous ne pouvons pas méditer, nous ne sommes pas en état de méditer. Donc. И то, что остается качество в людях в этот век, это правдивость. Et la qualité qui est encore présente chez les gens, c'est la véracité. И как раз вот эти 4 ноги быка, они это и означают. Donc ces 4 pattes du taureau représentent ces 4 qualités. И как раз правдивость в век Кали-юги, эта правдивость, это и является проявлением Господа. Dans le Kali Yuga, la véracité est une manifestation du Seigneur. И кто может понять Господа? Mais qui est en état de comprendre le Seigneur? Я вчера говорила с Радхой, и она мне сказала, что Яти Махарадж, он сказал, что чем больше ты практикуешь, тем больше ты не понимаешь Кришну. J'ai parlé avec Radha hier qui m'a dit que Yati Maharaj lui avait dit que plus on pratique, moins on comprend Krishna, enfin le Seigneur. Потому что, в принципе, то есть мы можем читать истории о нем, мы можем понимать, вот логика, вот она такая, но на самом деле Кришна, он нелогичен. On peut lire des histoires sur lui, on peut même percevoir une certaine logique, mais finalement, il n'y a pas Krishna n'est pas sujet à la logique. И чем больше вы читаете историю, чем больше вы слушаете Харикатху, тем больше мы понимаем, что он какой-то странный. Et plus vous entendez d'histoires et plus vous entendez de Harikatha et vous lisez d'histoires, plus vous comprenez qu'il est assez étrange. И недавно я читала одну историю, очень удивительную. Récemment, j'ai lu une histoire très, très intrigante. И Горананда смеется, потому что он знает уже, о чем я. Gorananda rit parce qu'il sait dont je vais parler. Но суть в том, что я не помню всех деталей, и я не совсем поняла, как оно было.
Malheureusement, je ne me rappelle pas de tous les détails et ni de comment ça s'est passé Но суть вы exactement, поймете. mais vous pourrez comprendre l'essence. Так вот, один раз... Это история о детстве Нимая, о детстве Махапрабху. C'est une histoire sur l'enfance de Nimai Mahaprabhu. I didn't finish. Эту историю я прочитала в книге Чайтанья Мангала Лочана Даса Такура. Лочана Даса Такура. Donc j'ai lu cette histoire dans le livre Shri Chaitanya Mahaprabhu de Lochananda Das Thakur. И так вот, Нимай в этот как раз период в этой лилы, он был не совсем маленьким ребенком, то есть описывается словом как больше как boyhood, то есть как бы не совсем тинейджер. Ты понимаешь, о чем я? Et Nimai se trouvait à ce moment, il ne se trouvait plus dans un âge d'enfance véritable, c'était plus à la frontière avec l'adolescence. И я думаю, это был it was Murari Gupta, ну? Это была история как раз связанная с Мурари Гуптой. Cette histoire est donc liée avec Murari Gupta. Так вот, Мурари Гупта до этого он практиковал йогу и как бы не особо задумывался о служении Рады и Кришне. Avant, Murari Gupta pratiquait le yoga et n'était pas particulièrement attiré ou intéressé par le service à Radha et Krishna. И шел он и разговаривал с каким-то своим знакомым, и Нимай со своими друзьями, он шел сзади, и он начал пародировать его движение. Avec des amis ou des connaissances, il était en train de marcher et pendant ce temps, Nimai marchait devant lui et il se mit à... Нет, Мурари Гупта, он шел, он говорил с одним человеком. Murari Gupta était en train de parler avec une personne et Nimai был сзади. Да, он был со своими друзьями, он начал пародировать. Et Nimai, qui était avec ses amis, commença à imiter les mouvements, les gestes de Murari Gupta. И потихонечку оно ухудшалось. То есть сначала он делал как-то незаметно какие-то просто походка и так далее, но потом он начал говорить такие же слова, такие жесты изображать. Au début, ça n'était pas très apparent, mais c'est devenu de plus en plus fort. Et il alla jusqu'à même dire les mêmes mots que Murari Gupta disait. И поэтому Мурари Гупта, он повернулся и начал злиться на Нимая и говорил, как ты можешь вообще так делать, я вообще старше. В общем, начал его отчитывать. Murari Gupta se retourna et commença à le reprendre en disant comment peux-tu faire une chose pareille, je suis un aîné quand même. Он сказал, потому что ты сын Шачи Деви, я знаю, кто ты сын Джаганатха Мишры. Как ты можешь так делать, ты же браман. Et en plus je sais qui tu es le fils de Shachimata et Jagannath Mishra, et tu es un brahmana, comment oses-tu faire de telles choses? И Нимай, он улыбнулся, и он сказал, знаешь, когда ты будешь принимать прасад сегодня, я приду, и я тебе открою замечательную одну истину. Я тебе покажу кое-что. Et Nimai lui répondit, aujourd'hui, lorsque tu prendras prasad, je te ferai découvrir une vérité extraordinaire. И так вот, когда Мурари Гупта сел принимать прасад, Нимай, он вот тут вот момент, который я не поняла, он переоделся в какие-то одежды, и как я поняла, Мурари Гупта, он не узнал Нимая внешне. Он пришел к нему домой, и он не узнал его. Lorsque Murari Gupta prenait prasad, Nimai se changea, et prit d'autres habits, et vint à la maison de Murari Gupta, qui ne le reconnut pas. И скажи, что вот этот момент как раз я не уверена, то есть я, может, не совсем поняла. То есть он его узнал или нет? Et à propos de ce point-là, je ne suis pas sûr. Je ne sais
je ne sais pas s'il l'a reconnu véritablement ou pas. Потому что было написано, что когда он услышал голос, он понял, что это Нимай, но внешне он был переодет. Parce qu'il a reconnu la voix de Nimai, mais extérieurement, il était déguisé, il avait d'autres habits. Так вот, Нимай, он стоял где-то рядом, и он начал подходить все ближе и ближе, когда Мурари Гупта, он принимал прасад. Et Nimai s'approcha de plus en plus près, alors que Murari Gupta prenait prasad. И он просто подошел и помочился в его тарелку с прасадом. Помочился. Он едит пипи. Ah, pardonnez-moi, c'est un problème de registre en russe que je vous passerai. Registre de langue. Donc, Nimai s'approcha et, disons, fit ses besoins, c'est ça? Ah, précisément, c'est d'accord. Donc, il urina dans... parce que c'était pas clair, justement. Donc, enfin, pas trop pour moi. Donc, il urina, pardonnez-moi, dans... précisément l'assiette de prasad de Murari Gupta. И Мурари Гупта начал кричать: что ты делаешь, вообще что происходит? Et Murari Gupta se mit à crier: mais qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce que tu fais? И тогда Нимай начал ему говорить о том, что все, что он делает, неправильно по поводу йоги и так далее, что он должен служить ради Рады и Кришны. Et alors Nimai commença à lui expliquer que tout ce qu'il faisait n'était pas bon et qu'il devait se consacrer au service de Radha et Krishna. И потом он убежал, и Мурари Гупта, он понял, что это Нимай, и он пошел его искать в дом Джаганатхи Мишры. Он пошел его искать в дом Джаганатхи Мишры. Он ушел потом? Нимай убежал, да, и Мурари Гупта пошел его искать, чтобы рассказать все родителям. D'accord. Donc Nimai s'enfuit après ça, et Murari Gupta vint à la maison de Jagannath Mishra pour tout raconter à ses parents. Но когда он пришел, он увидел Нимая на коленях у родителей, и говорилось о том, что Шачимата и Джаганатха Мишра, они настолько в этот момент расцеловывали Нимая, что они пытались посадить его одновременно на свои колени, то есть вдвоем. Donc lorsqu'il entra dans la maison, il vit que Nimai était agenouillé devant ses parents et il disait: Они его расцеловывали, ну то есть обнимали и так далее. Donc ses parents l'embrassaient et l'étreignaient, et ils voulaient le mettre sur leurs genoux. И они как раз вдвоем пытались посадить на свои колени. Ils tentaient de faire ça tous les deux. И Мурари Гупта, он пришел, он увидел это, и он, как сказать, что он испытал? Он понял, что это Господь. Et quand Murari Gupta arriva et vit cela, il comprit que c'était le Seigneur. И после этого он ушел, он ничего не сказал, он ушел и увидеть Адвайтачарью. Après, donc il ne dit rien, s'en alla voir Advaita Acharya. И тогда они вдвоем говорили о том, что вот, ну, Нимай, он же Верховный Господь. И да, Нимай — это Верховный Господь. Et ensemble, ils parlèrent, notamment sur la question fut posée si Nimai était bien le Seigneur suprême. Oui, Nimai est bien le Seigneur suprême. Нет, они не задавали вопросы. Они просто Мурари пришел, сказал: ты знаешь, вот Нимай — это Верховный Господь. И Адвайта: да, я знаю, Нимай — это Верховный Господь. Pardon, c'est Murari Gupta a dit à Advaita Acharya que Nimai est le Seigneur suprême, et Advaita Acharya confirma que c'était. То есть они поделились друг с другом, и они прославляли Господа. Ils partagèrent cela et glorifièrent le Seigneur. И эта история очень странно заканчивается, потому что прям предложение такое, что они сказали: да, вот Нимай — это Верховный Господь, они обнялись и забыли все. Et la fin de cette histoire est assez étrange, parce que après avoir dit Nimai est le Seigneur suprême, ils s'étreignirent et oublièrent tout.
Как вообще можно понимать какие-то лилы Господа? Comment est-il possible de comprendre les lilas du Seigneur? Как по мне, так это невозможно. То есть логики там особо нету. À mon avis, cela est impossible, il n'y a pas vraiment de logique dedans. Ну, то есть как бы я говорю про нашу логику, которая у нас тут существует в этом мире. Je veux dire par là notre logique, la logique qui est présente dans ce monde. Но на самом деле Кришна, он самый умный, у него самая лучшая логика вообще на свете. Mais en vérité, Krishna est le plus intelligent et sa logique est la meilleure au monde. И там, где он есть, никогда не будет несправедливости. Et là où il se trouve, il n'y aura jamais d'injustice. Поэтому мы должны понимать, что бы ни делал Господь, это происходит для чего-то, и, скорее всего, это происходит для нашего блага. Точнее, всегда это происходит для нашего блага. Et nous devons comprendre que quoi qu'il se passe, le Seigneur fait toujours cela pour notre bien. Потому что мы хотим одного, а Господь нам дает другое. И тогда мы думаем, что он очень жестокий. Car nous voulons une chose, mais le Seigneur nous en donne une autre. Et alors nous pensons qu'il est très cruel. Потому что наши желания, они не совпадают с нашей истинной формой, слугой Кришны. Car nos désirs ne sont pas en accord avec notre véritable forme de serviteur de Krishna. И вчера мы говорили с Расой Бигари, он говорил о том, что на Говардане очень многие люди, они делают дандават парикраму. Hier, je parlais avec Rasa Bihari qui racontait qu'à Govardhan, il y a des personnes qui font le Dandavat Parikram. То есть они делают 108, yes? Они... Like this? То есть они делают один круг, они предлагают 100 поклонов. 100 and after what? 108? Понял? Oui. Donc, ils font un tour pendant lequel ils font un 108 Dandavat, et puis ils avancent de la longueur de leur corps, et ils refont après encore des Dandavat. И таким образом они делают дандават парикраму вокруг Говардана. De cette manière, ils accomplissent le Dandavat Parikram du mont Govardhan. И Раса Бигари сказал, что они это делают для того, чтобы потом уйти на райские планеты. Et Rasa Bihari a dit qu'ils font ça pour après aller aux planètes édéniques. И по сути, как бы мы шутили о том, что, ну вот, в принципе, как бы недолго тебе нужно делать что-то, чтобы просто попасть на райские планеты. То есть чуть-чуть пострадать, и потом вот вуаля, райские планеты. Et nous plaisantions justement sur ce sujet qu'il y a en fait juste qu'il y a besoin juste de souffrir un petit peu, et après on peut s'en aller sur les planètes édéniques. Но на самом деле мы понимаем, что все, что не связано с Кришной, является карма-кандой. Mais en vérité, il faut comprendre que nous pouvons comprendre que tout ce qui n'est pas relié à Krishna relève du domaine du karma kanda. И когда мы находимся на Святой Земле, когда мы находимся на Говардане, мы можем совершить очень-очень много оскорблений. Et lorsque nous nous trouvons en terre sainte, notamment de la colline Govardhan, nous pouvons commettre de très nombreuses offenses. И преданные, когда они приходят на Говардан, даже если они совершают какие-то оскорбления, они находятся под защитой гуру Парампары. Alors que les dévots qui viennent sur la colline Govardhan, même s'ils commettent des offenses, ils se trouvent néanmoins sous la protection de la Guru Parampara. То есть гуру Парампара нас может защитить от любых оскорблений, даже от оскорбления Кришны. La Guru Parampara peut nous protéger de très nombreuses offenses et même de l'offense à Krishna. Но если мы будем, конечно же, оскорблять вайшнавов, как бы ничего нам не поможет. Bien sûr, si nous offensons des Vaishnavas, rien ne pourra nous aider. Но суть в чем?
Эти люди, они делают Дандават Парикраму, совершают оскорбления, но так как они делают это для себя, для того, чтобы просто пойти потом на райские планеты, то эти как раз оскорбления, они им, грубо говоря, засчитываются. Mais en ce qui concerne ces personnes qui accomplissent le parikram pour aller aux planètes édéniques, ils font des offenses. Et comme ils accomplissent cela, cette austérité pour eux, pour eux-mêmes, les offenses leur sont comptées. И что-то мне подсказывает, что вряд ли они долго смогут быть на райских планетах, даже если они туда попадут. Et quelque chose me dit qu'ils ne pourront pas rester longtemps sur les planètes édéniques, même s'ils arrivent à y arriver. Я, естественно, не уверена, как это работает. Может, они попадут на райские планеты, но потом они вернутся и будут страдать еще раз, либо они вообще туда не попадут. Je ne sais pas exactement comment ça marche, soit ils iront aux planètes édéniques un certain temps, puis redescendront et souffriront, ou bien ils n'arriveront même pas à y aller. Но смысл в том, что если мы не используем нашу жизнь для служения Кришны, это все будет карма-кандой, и все, что мы будем делать, оно будет приносить хорошие или плохие плоды. Mais si nous ne consacrons pas ce que nous faisons à Krishna, cela restera dans le domaine du karma kanda et apportera des fruits bons ou mauvais. И мы тоже должны помнить о том, что когда мы посвящаем нашу жизнь Кришне, это не значит, что мы просто пришли и сказали: вот, Кришна, давай дружить, и вот все, вы уже слуга Кришны. Mais devenir un serviteur de Krishna ne veut pas dire que vous venez à Krishna et dites eh bien Krishna, soyons de bons amis. Ce n'est И мы уже слуга Кришны. et que de cette manière nous sommes déjà un serviteur de Krishna. Нам нужны люди, которые вайшнавы, которые нам покажут, что нам нужно делать для того, чтобы быть истинным слугой Кришны. Nous avons besoin de Vaishnavas qui nous montreront comment faire pour devenir de véritables serviteurs de Krishna. И если мы принимаем прибежище у вайшнавов, мы находимся под их защитой. Si nous prenons refuge au pied des Vaishnavas, nous nous trouverons sous leur protection. И какие бы оскорбления мы ни делали, они все равно нам помогут выбраться из этой ситуации. Et quelles que soient les offenses que nous faisons, ils nous aideront ils nous aideront à en sortir. Естественно, кроме вайшнава апаратхи. Et bien sûr, à part l'offense au Vaishnava. И то в любом случае, если мы совершили вайшнава апаратху, для того, чтобы исправить ситуацию, мы должны прийти к вайшнаву и извиниться, просто пасть к нему в стопы. Et même en ce qui concerne l'offense au Vaishnava, il nous faut venir nous prosterner au pied du Vaishnava et lui demander pardon. Потому что вайшнавы, они очень милостивы. Мы можем сделать абсолютно все с их помощью. Car les Vaishnavas sont très miséricordieux et nous pouvons tout faire par leur aide. Гуру Прамананды.